Чудесное лето, мы снова в лесу. Мы здесь уже приезжали с Антоном как-то зимой. Это сервисная дорога, которая идет посреди леса. И тут болотца. Техника у нас полностью готова. Сурф на 32-х колесах. Сорента. Лебедочки. Достраиваемся и как заебашим вообще как нужно. Костян уже травится. Вот что осталось от моих киперов, наверное, миллиметров 5. Вот, подсел сурфик. Просвет поменьше у него, видимо. Пролез. Так, запись. Ага, ну все. Ты не немножко чиркаешь. Хорошо чиркаешь. Вот так есть шансы. Ребят, сейчас, может, и проскочу. Выскочу. Конечно, проскочишь. Ну-ка. Не, ну да. Подсел, да? Наверное, мостом зацепился. Ну ты уже и вот здесь цепляешь. Да.
Знаешь, кстати, педалирование в 2 педали. Уже скребет защитой. За счет резины, конечно, выползает. Не гази! Ты уже в защиту упираешься. Не-не-не, ты выползешь сейчас. У тебя зацепка все-таки получше. А чё ты не едешь прямо по колее? Раскачивай. Ты подсел опять? Нет. Мне кажется, у тебя на той стороне, наверное, они висят. Ну-ка, давай. Да. Ну что? Едешь. Нормально. Ну что, поехали? Ну, если одна, все как бы. Ну, с лебедкой ты можешь. С лебедкой, да. Но это просто долго будет. Да. Мне кажется, тут даже особо блокировки не помогут. Вообще лес, просто лес. Опять кто-то начинается. Подсаживаемся. Сурфик опять немножко чуть мимо колеи. Чуть повыше, не хватает ему совсем чуть-чуть просвета. Ну как бы 31 колеса против 33. Боремся, боремся. Работы устроил. Короче, знаешь, типа, как читал какой-то журнал, ну там очередные покатушки и все, и куча там холивары, там мужики, да вот, да вы все не умеете, я вот на Ниве всю жизнь езжу с лопатой, короче, вам просто всем лень копать. Ну, как бы это да. Конечно, джиперы вообще ленивые жопы. Очень плохо.
Ща, погоди. Надо еще копать. Ну зато выйдешь. А? Ну, я не знаю, мне кажется, вот там вот ты ударяешься, и после этого, ну, ты все равно... Мне кажется, тут опять же долго можно дыргаться. Сейчас 5 минут покопаю, и ты проедешь. Последний, Давай. Мне кажется, это вообще последний. А, нет. Не-не-не. Возьми фотик, мне тебя шатать надо. Наверное. Мостом, мостом. А, вот, смотрите, почти раскопал. Не вращай колесами, выверни и просто на D поставь. Прям направо, и тогда ты вылезешь, ты вращаешь и съезжаешь. Просто вот так вот? Ну да, и направо руля. И тянись на лебедке, да. Во-во-во. И не буксуй, не буксуй. Во, все. Окей. Все, ты нормально дальше поедешь. Так. Он вообще жесткий, капец. Да слушай, знаешь, мне кажется, если бы это были мосты, было бы все проще. Конечно. Передок столько нагребает, смотри, я сколько нагреб. Да пиздец. Давай, преодолевай. Может, сразу ходом? Ну да. Не на все бабки, так. Стой, стой, стой. Давай назад. Раскачивайся. Ага. Лучше дай назад, Костян. Ты потому что уже прям ползешь по земле там перед ком. Ага. Не, давай, попробуй еще подергаться. Давай лучше назад раскачивайся. Лебедочку сейчас размотаем тут. Раскисшие почвы. Ну понятно. Соренту-то мы уже вытащили лебедкой на сухое, но там будет дальше вообще пиздец. Хорошо. Ну вот, для тракторов и порталов интересно. Да.
Да тут топка, наверное. Топка, у меня прилипают сапоги. Ага. На днище этим задним мостом чиркаешь. Прям чертишь. Ой-ой-ой. Не-не-не-не-не. Ну хотя... Блин, вроде я испугался, потому что ты прям короче, начинаешь ехать вперед и вниз. Я поэтому помахал тебе, типа, перестань. Ну хотя ты вроде тут елозишь. Но скоро затопление салона через вот столько. Не затопит, там же вниз. Ну смотри. Ё-моё.
Сматывай, сматывай. Не-не, ты сматывай, сматывай, падаешь, падаешь. А сматывать? Ты бы сматывал. У меня... Криво будет мотаться. А? Криво мотаться будет. Его надо натягивать. Ну что, тогда я пошел натягивать. Вообще без особых проблем, да? Как бы мне так преодолеть только теперь? Мне кажется, мы что-то с тобой больше просто подготовкой занимались, чем ехали. Глушитель в воде. Назад сдавай. Ну и все. Хорош. Хорош. И давай теперь с разбегу. Лучше еще сдай, Костян. Хоть ты нагребаешь там просто. И попробуй немножко правее. Давай назад.
Натяни, натяни. Давай. Хорош. В общем-то, по закону жанра все. До хрена еще осталось ехать. Наверное, 1/5 проехали. Время 5 часов. Дождь начался. Поэтому мы, короче, развернулись. И сейчас поедем обратно.